Приветствую вас, дорогие зрители моего канала. С вами тот самый Путник. Сегодня мы с вами отправляемся в одно очень удивительное место. Я люблю периодически смотреть Google карты и нашел проплешину в лесу. Идти до нее около 7 километров. И сегодня мы с вами туда отправляемся. Параллельно попробуем собрать грибов, ну и постараться вернуться обратно. Ну, это было приветствие и краткий ввод в курс дела. Погнали! Что я хочу вам сказать? Я зашел в лес. То, что снимал я приветствие, я был не совсем в лесу. Теперь я уже на 100% в лесу. И то, что я сейчас вижу, меня безгранично радует. Я вижу, что на самом деле в лесу сейчас достаточно много грибов. Не самых лучших сейчас. Я тут вижу преимущественно сыроежки да поганки. Но если есть они, то есть и хорошие благородные грибы. Сейчас я уже иду в лесу, иду я не по тропам, я иду просто через лес. Фирменная шляпа. И я так подумал, что есть такое, ругательный посыл: иди-ка ты лесом. А я подумал, что лес нужно любить и в лес нужно ходить. Поэтому отныне все свои видео я буду заканчивать фразой: идите вы лесом. Без всякого злого умысла. Просто чтобы сказать вам мое пожелание. Идите в лес. Здесь хорошо. Свежий воздух. Птички поют. Ну, сейчас я их не слышу, но это не важно. Свежий воздух, птички поют. Травка зеленеет. Грибы растут. Так что, да, теперь мое, так скажем, официальное завершение видео. Это фраза: идите вы лесом. Вот так вот. Сейчас я все еще направляюсь в сторону той самой проплешины. Ну, конечно же, не забываем про лайк и подписку. Потому что дальше у нас будет все еще интереснее. А я красный нашел, по-моему. Хороший такой. Вот он, красавчик. Сейчас я его ножом срежу. YouTube, правда, не очень любит ножи. Сейчас я достану его. Вот так вот, пока YouTube их не видит. Потому что YouTube очень не любит ножи. Сейчас я его срежу. Смотрите, пока на красивые елки. Ой, какой красавец. О, хороший. Надо посмотреть, может тут еще красный есть. Первый гриб. Так, сейчас я посмотрю, осмотрюсь тут без телефона. Ну, то есть без вас. Потому что хочется больше внимания уделять именно окружению сейчас, когда нашел гриб, чем смотреть в камеру и проверять вообще, как кадр нормально смотрится или нет. Так что, пардон. Ну что ж, поблизости грибов не обнаружено. Я сейчас почувствовал себя как Джарвис из третьего Железного человека, когда он говорил, что я функционирую нормально, но в конце фраз могу выдавать либелерду. Все равно достаточно... О, сова сидит. Сейчас покажу. Сова тут сидит. Сейчас, тихо надо. Деревянная сидит. Сова, да. Тут у нас вдоль таких дорожек иногда стоят подобного плана скульптуры из дерева. Так что вот так вот. Ну, а нам вот в ту сторону. Да уж. Так. Ну, параллельно смотрим не только в камеру, смотрим все-таки еще и по сторонам.
чтобы не пропустить хороших и вкусных грибов. Потому что грибов это вкусно. Вот. Но я пока не буду снимать, потому что у меня рука немножко затекает. Я все так же не могу купить себе нормальный штатив. Поэтому отправляемся дальше. Плюс мне нужно глянуть компас, чтобы не сбиться с курса. Народ, я нашел лисички. Вот они здесь, красавицы мои. Вот они. Там еще растут. Сейчас соберу все и скажу, сколько их было. Вот такая вот горстка лисичек. Красивых. Пакет это мой, у меня там грибы. Корзины с собой нет. Вот. Ну что ж, улов уже больше, чем в моем невыпущенном фильме. А там это не лисичка ли случайно? Это сыроежка. Сыроежки я не беру. Сыроежечки я не беру. Так, что мы делаем дальше? Дальше мы идем все в том же направлении. Здесь очень красивый лес. Я больше всего люблю такой лес, где нету мелкой поросли. Ну вот как там вот. Такая открытая получается местность. Вот. Но мы идем дальше. Еще один весьма хороший гриб, но все-таки на любителя. Это горькушка. Горькушки не жарят, не варят, их засаливают на зиму. Вообще шикарно. Вот, у меня папа их очень любит, поэтому для него собираю я горькушки. Ну, небольшой фанат. Тоже могу подхрустить, но не то чтобы прямо сильно. Вот. Так что специально для моего папы горькушки. Они обычно растут полянками, поэтому, когда ты нашел одну, нужно смотреть, есть ли еще. И лучше всего собирать небольшие горькушки. Когда они сильно большие, они становятся уже невкусными. Горькушки называются горькушками, потому что они очень горькие. Но после засолки у них появляется такой, исчезает почти полностью горькость и добавляется очень хороший вкус. Опа, вон там вот еще растут, но они большие очень. Большие очень не надо брать, они уже переросли, они уже не нужны. Я продолжаю двигаться в направлении той проплешины. Все-таки очень интересно, что же там такое. Лисички, они, как и горькушки, растут группами, поэтому лисички тоже лучше внимательно смотреть по сторонам, если нашел первую. Нашел одну, найдешь и 5, как говорится. Так что, если нашел одну горькушку, смотришь по сторонам. Если нашел одну лисичку, смотришь по сторонам. Другие же грибы могут расти группами, могут расти поодиночке. Например, белые и красные могут расти как поляной такой, что 10 минут там посидел и набрал полную корзину. Ну, или пакет в моем случае. Так и белые. А могут расти и по одному, что ты одну нашел и больше не нашел ни одной. Все это как лотерея. Ну и, конечно же, тест на твою внимательность. Ну а я продолжаю свое следование. Продолжаю свой путь. Ну, я же путник, тот самый. Так что да, смотрим. Это у нас что? Это у нас что-то плохое. Здесь это выглядит многообещающе. Но нет. Это тоже. Сверху кажется, что белый по цвету, а на самом деле нифига. Вот. Сыроежек тут очень много, но сыроежки у нас в семье, по крайней мере, не любят. Не знаю почему. Но я их и не собираю никогда. Ну что ж, продолжаем. Продолжаем идти. Я смотрю не в камеру, вы уж меня извините, смотрю по сторонам, потому что стараюсь собрать как можно больше хороших грибов, не пропустить ни одного. Вот это вот у нас главный любитель орешков и грибочков. Не знаю, видно вам или нет. Поползла наверх. Ну, там он. Там вот сидит белочка. Вон наверху. О, красавица. Оранжевая такая, красивенькая.
Они иногда собирают и сушат грибы, насаживая их на ветки. Это пока что сидит и смотрит на меня. Привет. Ну, белочку я вам заснял, можно идти и дальше. Так, народ, если что, то трава тут достаточно высокая. Вот, снимаю для вас красивый кадр. А лес одевается в золото. Сейчас у меня был небольшой привал. На пересечении дорог я обнаружил скамеечку и решил немножко посидеть, выпить воды, ну и следом продолжить путешествие. Лес одевается уже в золото. Заметил я, что на березах желтые листья появились. Ну и опавшие листва под моими ногами как бы говорит об этом же. Вот. Продолжая наше следование, осталось идти около 2 километров. Я посмотрел по картам. Осталось идти около 2 километров. Так что скоро уже приду на место. Там тоже будут подъемы, после чего я разворачиваюсь, как бы иду, ну, немножко по другой дороге, но в любом случае в сторону дома. Вот так вот. А, это муравейник. Огромных размеров, кстати. Сейчас для вас подсниму его. Ты. Тут внезапная паутина. Муравейник большой и обитаемый. Чтобы вы понимали, мне он где-то по грудь. Сейчас же муравьи ползут. Короче, вот так вот. Иду дальше. Давайте сейчас, наверное, с пару минут будет просто ходьба в лесу и звуки леса. Этого же. Небольшое шуршание листвы под ногами. Представьте, что вы идете сейчас вместе со мной.
На жука напали муравьи. Но я не вмешиваюсь, потому что это часть жизненного цикла леса. Может быть, муравьи голодают, это их единственная возможность поесть в этом году. Все может быть. Сейчас пересекаем дорогу. Весь лес, как паутиной, оплетен вот такими вот дорожками. И здесь весьма прикольно кататься на лесопеде. Ну или велосипеде. Тут развивается, тут развилка. Везде развилки, везде можно прийти с одной на другую и обратно. Причем не поняв даже, как это произошло. Но все дорожки, они рано или поздно выводят наружу. Именно поэтому здесь всегда можно выйти из этого леса. Просто идешь, пока не найдешь какую-нибудь дорожку, а дальше идешь по дорожке. И бабах, ты не заблудился. А ночью еще легче, потому что на некоторых из этих дорожек стоят уличные осветительные фонари. Так что вот так. Еще один гигантский муравейник. И, кстати, грибов я достаточно давно не видел. Ого, тут какой-то домик был, смотрите. Сейчас вам покажу вот так. Вот он, уже разломанный, достаточно старый. Здесь гвозди видно. Видно, в принципе, построение. Видимо, кто-то пытался сделать домик на дереве. Очень давно. Потому что тут уже все струхло. Это было дерево. Вот так вот. Снизу тут растут сыроежки. Они мне не интересны. Но домик на дереве был прикольный. На большой высоте. И отсюда открывался достаточно кайфовый вид. Может быть, в будущем, если у меня будет лесной участок, тоже построить что-нибудь такое эдакое. Ну вот, большая часть грибов это вот такие вот сыроежечки, которые я не собираю. А поляна это вот там вот она, проплешина. Вот, впервые я нахожусь в этой части леса. Я вообще впервые, на эту поляну выхожу. Мне интересно, что это. Судя по Google картам, это болото. Но я хочу, во-первых, самолично убедиться в этом. Во-вторых, глянуть, может быть, там что-нибудь есть. Потому что финны достаточно сильно любят строить разные мостки на таких вот местах, на болотах. Разные мостки, разные типы грилли пайка. Кто смотрел Лапа Кисто, тот поймет. Подсказочка сверху. Вот. Ну, да, это что-то похожее на болото. Сейчас глянем. Ну, не совсем это болото, это очень старое болото. Тем не менее, здесь можно ходить и не проваливаться. Ну да, вот это место. Ох. Вот было бы оно еще и сухое максимально. Было бы вообще с кайфом, потому что можно было бы здесь прямо на мху лежать. Он очень мягкий. Так, тут у нас, по-моему, это что-то полезное. Сейчас я боюсь, что это может быть бледная поганка, поэтому возьму веточку. Если это бледная поганка, то ее ни в коем случае нельзя трогать.
Бледная поганка — это один из самых ядовитых грибов. А, это не бледная поганка, это подберезовик альбинос. Потому что у бледной поганки здесь, господи, пластинчатая часть. А здесь она губчатая. Это хороший гриб, этот можно взять. Просто он выцвел, белый полностью. Вот. Ну, вот эта поляна. Посмотрим, походим, что же тут есть. В общем, здесь у нас находится такой небольшой стол для пикника. Я ничего есть не буду. Посижу, попью воды, отдохну немножко и пойду дальше. Нам еще домой идти. Это еще 5-7 километров. Хотя километров 14 за сегодня мы с вами пройдем. Вот так вот. Вышел я сейчас еще на небольшую такую тропинку. И иду к деревянным подмосткам, чтобы записать для вас видео красивых мест. В принципе, я для этого... Ну нет, я не для этого в лес пошел. В лес я пошел для своего удовольствия. Но вам-то тоже нужно удовольствие. Поэтому вот вам... Ого, как дерево скрипнуло. Поэтому вот вам ролик. Вот, я уже подхожу к этой дорожке. Сейчас буду... А, это и все, что ли? Ладно, я надеюсь, что нет. Просто вот оно. Дорожка красивая, кайфовая. Но что-то какая-то короткая. Хотя то, что я видел на фотографиях в Google картах, там что-то сильно больше должно быть. Здесь есть еще один камень большой. Я к нему подошел. Здесь можно, кстати, в экстренных ситуациях, если что, укрыться от дождя. Что тут пещерка такая? Ну, это чисто теоретически можно здесь сесть и переждать, ну, дождь, если вдруг надо. Хорошее место. Все это вдоль по желтой тропе. Вот так вот. Идем дальше. Я нашел эту самую тропу. Вот она, родненькая моя. Лесенка, лесенка, мы идем по тропинке. Вот, смотрим, что она тут из себя представляет. О, да, вот оно. Вот оно. Та самая дорожка. А, вот этот ручей. Тут тоже пересох. Красивый каменный ручей. Здесь скамеечка сделана, чтобы можно было посидеть, пожурчать, так сказать, послушать журчание. Ну и самому пожурчать, если хочется. Буль-буль-буль, буль-буль-буль. Вдруг у нас есть люди, которые любят журчать. Господи, что я несу? А, дорожка заканчивается, кстати. Вот эта вот деревянная. Так что сейчас уже можно будет идти в сторону дома. Вот так вот. Красота, да и только. А это, дамы и господа, ложный белый. Он розового цвета. Это значит, что это он похож на белый, но он ложный и ядовитый. Так что его, ну, его можно трогать, но его есть нельзя. Если вы его съедите, в лучшем случае день на троне проведете фарфоровом. В худшем переезд на постоянное место жительства на 2 метра под землю. Так что да, это совершенно опасный гриб. А вот горкушечка растет и еще одна. Вот они, горкушечки, красавицы. Можно брать как маленькие, так и вот такие побольше. Совсем большие лучше не брать. Вот. Понятно, что растет. Ну, здесь грибы пошли хорошие в большом количестве.
Сейчас была. Вот это уже большая очень горькушка, ее уже не стоит брать. Вот. Что ж. А тут у нас что? Чуть не пропустил. А тут у нас маховички, но они какие-то плесневелые. Не буду играть, они некрасивые. Так. Пока что идем дальше. И, кстати, что я начал замечать, что солнце сейчас спиной, сейчас иду сейчас на восток, и это хорошо. Потому что мне нужно идти сейчас на юго-восток. Как раз таки. Я ушел на юго. На северо-запад. Сейчас мне нужно идти на юго-восток, чтобы вернуться домой. Ну, какая дорожка прикольная. Блин. А тут бы на велике, кстати, погонять. Ну, тут ездят, это видно. Вот так вот. Вот сейчас я нашел одну полянку небольшую. Насобирал там лисичек. Вот. Теперь иду. Вот это уже мой самый любимый типаж леса. Сосновый бор с камнями. Ну, красота. Ну, просто красота. Такие величественные камни здесь стоят. Небольшие долины. Идеальное место для жизни. Единственное, что, если это сосновый бор, да еще и на горе, я оттуда не уезжаю. Ну, я имею в виду гору не как были в Лапландии, а больше, как, например, Альпы. Горы такие величественные, огромные. Я просто обожаю такие. Вот. Ну, идем мы дальше. Спускаемся уже в эту долину. И сейчас перейду дорогу и поднимусь на эту гору и продолжу снимать. Поднялся я на склон. Вот они тут такие. Фу, камни. Ой, и место для костра сделано. Ну, красота, да и только. Надо сюда точку поставить. С палаткой прийти. Даже тушеночку грели тут. Собрать с собой, что ли, не могли? Ну ладно, место прикольное. Сейчас передохну немножко, поставлю отметку на карте, чтобы вернуться сюда. Возможно, сниму тут здесь 2 суток в лесу. Вот. Что ж, я поднялся на эту гору, тут сделал небольшой перерыв. Что у нас за гриб? Это сыроежка. Красивая, но ненужная. Вот, сейчас мы спускаемся теперь с этой горы и постараемся не навернуться. Хотел залезть на дерево, но вместо этого чуть с него не навернулся. Передумал туда лезть и, собственно говоря, покурил, попил воды. Сейчас спускаюсь. Вот так вот. Спускаюсь. Здесь такой обрыв. Надо бы с него спуститься. И не навернуться желательно. Потому что это вообще нежелательно. И грибы поломаю, и сам поломаюсь. Опа, опа. Вот тут. Аккуратно. Камни такие красивые. Нашел это место. Тут есть сделанное место для костра. Хороший обзор на местность. Надо будет сюда с палаткой прийти. Это я говорил уже, ну повторюсь еще раз. Вот. Ух ты ж. Пожарить каких-нибудь сосисок. Попить чаечку, сделанного из можжевельника, например. Вот. Сейчас спустился, иду дальше. Смотрю грибы. Стараюсь выйти в нужном направлении к дому. Вот. Сейчас у меня уже, можно сказать, обратный путь, но абсолютно по другим местам. Вот. Ну что ж, я пока что пойду. Снимать не буду, потому что, опять же говорю, экономия заряда нужна
чтобы какие-то интересные моменты для вас снять. Так что сейчас я спускаюсь вниз. Ролик этот будет длиннее, чем предыдущий. Я думаю, он будет не 15 минут, я думаю, он будет минут 30. Ну, что поделать. Я достаточно устал, но все еще иду, потому что в лесу ночевать не могу. Потому что... Не, ну чисто теоретически можно устроиться под деревом каким-нибудь. Но холодно, у меня даже кофты с собой нету. Я замерзну просто. Вот, конечно, в каких-то экстренных ситуациях я бы мог здесь заночевать. Но сейчас не буду. Вот. Спасибо. Вот, сейчас я продолжаю наше исследование, получается, иду все еще в сторону дома, пересекаю очередную дорогу. Вот что я и говорил, здесь стоят фонарные столбы прямо в лесу. Так что здесь, когда темно, здесь очень легко на них выйти. Ой, шея уже немножко затекла, потому что за спиной рюкзак. Там у меня вода, нож. Фонарик на всякий случай взял. Ну, вдруг я заблужусь и до ночи тут буду ходить по темноте, не камильфо. Вот. Так что я считаю, что нам нужно сейчас продолжать наше исследование. Решил заполнить немножко пробел просто в большом отрывке, где я ничего не говорил. Прошло, потому что где-то уже прошел еще час где-то с того момента, как я закончил, ну, с предыдущего кадра, так сказать. Вот. И сейчас я иду по небольшой тропинке, приближаюсь к еловому лесу. Сейчас я иду в сосновом бору, приближаюсь к еловой чаще. Вот. Ну все, я думаю, что увидимся, если будет что-то интересное. О, кстати, сейчас покажу. Постучали в дерево, я испугался немножко. О, вон она. Вот тут вот он. Такой бугорок на дереве, это дятел сидит. Конечно, так вот можно сделать. Я еще приближу с помощью монтажа. Он там сидит. Дерево сухое долбится. Все, сейчас я... Можно так, подождите. Да, можно даже почувствовать, как он дерево фигачит. Ну, рукой. Вот, ну ладно, я продолжаю наш, в принципе, поход. Вот, сейчас немножко увидели зверьков сегодня. Сегодня мы с вами увидели белочку, увидели дятла. Второго дятла в кадре постоянно видите. Вот. Ну, я иду. Набрали мы с вами сегодня лисичек, горькушек. 2 маховика, 1 красный. Лисичек много, горькушек тоже. Вот. Ну, хожу, смотрю, вдруг есть какие-то еще грибы. Надеюсь, все еще на красные, белые. Ну, пока что я их не вижу. А, нет, показалось, не вижу. Вот. Ну, давайте. Возможно, увидимся. Что-то интересное будет еще. Может, зверье какое. Или грибов дофига красивых, больших. А может, дома уже. Все, я уже подхожу к финальной точке моего путешествия, а именно к дому. Можно уже услышать дорогу, можно уже услышать другой техногенный шум. Так что на этом я с вами прощаюсь. Я желаю вам чистого неба над головой, благоприятной погоды. Конечно же, большого улова грибов и рыбы, если выйдете на рыбалку или за грибами. Ну и